Сообщение не для всех, но для кого-то. Смотрите, мужчина разбил сердечко, мужчина переворачивается на себя и идет за шансом. То есть человек, который разбил сердце, идет за шансом. Если вы мужчина, и, возможно, вы кому-то разбили сердечко, то тоже как-то вот захотите вернуться. Скорее всего, отношения на расстоянии, или вы сейчас далеко друг от друга, или до такой степени далекие друг другу люди, что показывает даже, что как между вами огромная пропасть. Еще вот так как проиграется, да, то есть, может быть, люди-то и живут рядом, в одном городе, да, может быть, и работают вместе рядом, но между вами такая огромная пропасть после какого-то предательства, обмана, либо, вы знаете, это не обязательно даже другая женщина, другой мужчина, это, возможно, поступки тоже были как предательством, как обман. А для кого-то это было самообманом, уход, и подумав о том, что вы можете без этих отношений. Вот не занимайтесь кто-то самообманом. Вот такое послание высших сил, потому что вы все равно еще думаете об этом человеке. Это не дает вам жить, не дает развиваться. И, возможно, для кого-то это подсказка, что нужно с человеком как-то закрыть гештальт. Если вы не можете пообщаться откровенно с человеком, да, то можете написать ему какое-то письмо, стереть, сжечь, там, не знаю, там, на воду наговорить, да, на огонь наговорить, написать, сжечь на огне все это, да, спустить по воде там пепел. Вот как-то нужно закрыть, что-то не дает внутри какой-то постоянный внутренний диалог, или как будто вы, знаете, живете, а сами как будто вот для этого человека все демонстрируете, ваши поступки, поведение, или, например, что-то делаете, думаете, вот я сейчас бы там это сказала, да, вот, например, сделала бы, вот, а видел ли бы он, или видела ли бы она, да, то есть вот это все не дает жить настоящим и идти вперед в будущее, да, ну, а кто-то все-таки понимает, что человек-то родной, в принципе, да, хоть и далекий, а все равно как-то вот душа теплится и хочется еще шанса. То есть, смотрите, кто-то закроет вот это вот предательство, это гештальт, там, проговорив, сжигая все это, спуская, да, и будет новый шанс на новые, на что-то новое, перспективы в новом. А кто-то все-таки решит вернуться, поняв, пока проговаривали, говорили и поняли, что все-таки я этого человека хочу еще видеть рядом, я хочу еще попробовать, я хочу еще шанс, да? Кто-то так скажет. Может быть, и стоит попробовать. По крайней мере, вы поймете, это так или это призрачно. Иногда стоит рискнуть и понять, чтобы дальше жить самому для себя. Не то, что для кого-то, а для себя. Вот. Потому что кто-то занимается сильно самообманом и не может выйти из прошлого, потому что не закрыты те прошлые отношения, что-то не проработано, недоработано. А возможно, нужно отсечь, как крадник эти новые